І будемо просто зараз розумнітись розумнішати разом. Справа в тому, що нарешті випущений наступний суперрозумний е, замок для вашого будівлі, для вашої хатинки. І американські розробники представили чергову новинку серії гаджетів для розумного будинку. Замок Westinghouse Наклі це один з найпросутніших, ну найкрутіших технічних розробок у цій сфері, тому що він має два тачскріни, які дозволяють вам користуватися ним. При цьому зарядка вистачає на декілька місяців, чотири 8 місяців можна взагалі. Не заряжать замок. Подключать можно любые гаджеты, начиная с смартфона и завершуючи э, компьютером, и керуватися так само. Также этот замок в нем влаштована камера, влаштований звук, то есть микрофон, и влаштованный специальный датчик, который будет видеть ваши отбитки и регистрировать их. Таким образом, только вы можете открыть или просунуть да, хакеры, но еще более сломати. круто и более удобно в нем как раз есть та функция, что можно замком управлять с помощью гаджета. А значит, вы можете на дистанционном управлении практически позволить кому-то войти в ваш дом, а кому-то нет. Вот. А еще, настолько сильно понравился вообще этот самый умный звонок, умный замок людям, что собрали на Indiegogo сумму в три раза больше, чем просили. А значит, все же нужно, а значит, востребовано. Тем не менее... контейнеры и сделали супер стрит арты, при этом все это происходит во час фестиваля. Сам фестиваль проходит вверх Терри, это Белье. И о, сам проект называется North West Walls. И просто сейчас вы спостерегаетесь за этими полотнами, которые просто приголомшиваются нас. Вот так. Хочется Дис... потрапать, сделать селфи. И в то возможно, даже размаливать парочку контейнеров. Вот такой модный вид апсайклинга действительно обращает на себя внимание, ведь э, всемирно известные уличные художники превращают в мусорные контейнеры, в настоящие изображения и гигантские картины, в крутой. Ну, они art. не сметевые, они просто контейнеры. Ну, можно в них перевозить и сметя також. Маятник расшатывается, и мы сейчас спрашиваем у каждого артиста, что такое digital детокс. digital детокс. чем Як? Прикольное слово. digital детокс. Это диджитал очищение какое-то. Что-что? Это, наверное, когда перенасыщение гаджетов в жизни и необходимо похода на природе, вид мы вид виртуальной реальности. Да что, где эти слова понимают не знаю, что это, откуда, а что? где эти слова, где вы берете эти слова? Музыка и кино, которые позволяют как-то прийти в себя и очистить себя от каких-то негативных эмоций. Я не знаю, тогда что, если вы Digital Detox это, наверное, детокс для роботов. Точно. Это, на самом деле, освобождение, осознанное освобождение себя от зависимости гаджетов, планшетов, мобильных телефонов, соцсетей и вообще всего э, офлайн, о вернее онлайн общения, потому что жизнь Жас, она прекрасна. Как же и, и жить далее? С целью, с целью снятия стресса и вообще погружения в реальное общение, творчество или работу создаются такие диджитал детокс паузы. Тем сейчас мы продолжим, мы хочется сказать еще о арт проекты, это вы же не та интернет Тренди з усього світу все це чекає тебе далі у стартап шоу з низкафетру в одному на МО1. Персональний плавучий острів, це мені дуже подобається, тому що це не тільки для е, відпочинку, це просто красиво. Це арт, Ай. і при цьому, що величезні заробітки на цьому проекті компанія Мігалу Private Submarine представила проект під назвою КоКОМО, КоКОМО Айланд. Вообще создатели утверждают, что этот остров будет иметь возможность плавать, построиться сразу же, как только будут на то материальные средства от людей, которые хотят себе такой вот остров поиметь. Но говорят, что на этом острове будет все исключительно для инто-крыли. Там можно будет вид почеватых Зеленая зона, ресторан, спортивный зал, множество всего, что чего необходимо ощутить. И главное, а... цей остров будет плавать на швидкості 8 вузлів просто в моря, або а больше а вот... не имеет значения. Да, ну вот как я и сказала, что к практической реализации подобного острова приступят лишь тогда, когда появятся первые клиенты. Но я уверена на 100%, что этот остров будет невероятно дорогим. Так, после того, как цей остров вышел в программе стартап-шоу на М1, я певен, что уже завтра будут купувати найвизначнейшие инвесторы. <laughs> Всегда так происходит, начинается стартап-шоу. И кто куда дивиться, конечно же, на лавику, на иновую сукню, на и посмешку. А я может себе тут поряд стоять и посмехаться, и ничего не сказать. Да, я знаю. Ты просто все это все, говоришь, на тебе. все это говоришь для того, чтобы привлечь внимание наших дорогих и близких, кто сейчас нас слышит, и сказать, сухни. что в 2 часа дня мы встречаемся, вне зависимости от того, какое платье будет на мне, а может быть, платье будет на нем. Узнай об этом ровно через день, а именно завтра в 2 часа дня. До побачення. Bye-bye.